такое слово «рог спасения». Ты поднимешь рог Израиля. Подними рог. И ты думаешь, какой рог? Оказывается, что оно имеет смысл силу. Везде, где встречается в книге псалмов рог, это ровно значно силе. Сила. Чаша. Везде, где вы встретите в Библии, в Ветхом Завете особенно, чаша это значит судьба. Точно так же сердце означает разум. Разум. Что в нашем разуме? И особо, вот именно слово сердце, что э, описывается в Библии, о чем говорит Иисус Христос, оно э, связывает разум. И связывает наш круг ценностей. То, что для тебя ценно в жизни. У нас у каждого есть ценности. У каждого в жизни это может быть семья, ценность. Это может быть э, родные, близкие, дети. Это может быть работа, ценность. Это может быть какая-то материальная ценность. О чем человек очень заботится, боится это потерять, он особо выделяет для этого все свое ну, сердце, свой разум, он особо об этом заботится, это ценность. Поэтому разум, ум и ценности в общих чертах, это имеется в виду сердце. Как можно вообразить вообще, что такое наше сердце? Его можно описать с комнатой. В нашей комнате мы слагаем разные вещи. И самое ценное. Все то, что не ценно, мы выбрасываем. Все самое ценное, оно в нашей комнате или в нашем доме. Это семья. Вообще вокруг нашего дома проходит весь круг нашей жизни. Человек всегда стремится домой, у него там тепло, он сберегает там все то, что для него ценно. И потому что мы слагаем в свое сердце из ценного, то и составляет наше сердце, что мы туда положили, что мы туда вкладываем каждый день, чему мы определили в нашей комнате э, сердце нашего места, что самое главное, оно и будет то занимать и составлять наше сердце. Что там находится, чему мы особо определили внимание. И потому первое, что мы должны задать себе вопрос, какой вопрос задать, это что в нашем сердце, что в твоем и моем сердце. Я открою книгу «Бытие», 5 глава, и прочитаю такой стих, 5 глава, прошу прощения, 6 глава, 5 стих. 6 глава, 5 стих. Написано, И увидел Господь, что великое развращение человека на земле, и что все мысли и помышления сердца их были зло во всякое время. Мы знаем это место Писания. Это допотопный мир. Это как раз время Бог осудил мир, и мир был осужден, был потоп и его семья в восьми душах были спасены. Бог осудил мир по помыслам его сердца. Сердце, что было в сердце человека, Бог определил, Он сказал, в сердце людей было зло во всякое время. И потому Бог навел поток на человечество. Что в нашем сердце, это что происходит в нашем сердце, что находится в нашем сердце, оно всегда будет определять наши мысли. О чем мы думаем. Что в нашем сердце будет определять наши мысли. И посеянная мысль, она произрастит в поступках. Если ты о чем-то постоянно будешь думать, в конечном итоге ты это сделаешь. Поступок... поступок Частота поступков. Когда поступки человек делает, производит, оно может произрастить привычку. То есть, например, если я каждое утро беру в руки телефон, это может стать привычкой. Я могу даже не заметить, как я это делаю. Привычка приведет к характеру, характер приведет к вечности. Потому то что в нашем сердце находится и то в каком состоянии наше сердце определяет нашу вечность и это важно. Что в нашем сердце? В Матфея 15 глава, 18 стихи написано «Ибо из сердца исходят злые помыслы» коварство из сердца, то есть э, дела Поступки исходят из нашего сердца. И мы задаем себе вопрос, а что в нашем сердце? Какие будут мои следующие поступки? Это определит мою вечность. Что я вкладываю в свое сердце? Что на первом месте в моем сердце? Такой пример. Вот. Если... Почему ты больше всего определяешь время в своей жизни? Вероятно, что это имеет очень большое место в твоем сердце. Если ты определяешь большее время чтению Библии, наверняка это занимает место в твоем сердце. Если ты определяешь большее время просмотру телевидения, возможно, ты прилагаешь к этому свое сердце. И это ну, тянет тебя, оно он находится в твоем сердце. Если ты прилагаешь своему сердцу внимание детям, дети большие место занимают вам сердце, и это не плохо, это хорошо. Что в нашем сердце? Но ну, в нашем сердце могут быть и злые и коварства, как мы читали. Что мы вкладываем в свое сердце? Есть такой пример, такая, наверное, притча. Это что э, дьявол, он вообще много места в сердце не просит. Он придет и скажет, э, я вот только тут немножко места занял. Ну, повешу э, пальто, крючок приду, да, мало места. Как в комнате. Но потом он принесет стульчик, я еще пиджачок повешу. А потом он принесет телевизор, а потом он проведет кабельный интернет. Я думаю, вы поняли, эм, что в нашем сердце. Господь хочет полностью наше сердце. Господь ждет, чтобы мы ему дали все наше сердце. Пример. Молодой э, человек, который решил взять, жениться э, на э, молодой, на девушке по любви. Он придет и ей скажет, я хочу, э, чтобы ты стала моей женой. Я отдаю тебе свое сердце. И вот представим, что эта девушка говорит, да, я стану твоей женой, я буду с тобой жить всю жизнь. Я э, буду твоей, я буду принадлежать тебе, мы будем все время проводить вместе. Но я хочу, чтобы ты знал, вот искренне и правду такую, что на первом месте в моем сердце все равно останется другой молодой человек. И вот благородный парень, я думаю, он никогда не согласится, потому что самое главное это твое сердце. Это все твое сердце что самое главное для него это, это все сердце. Знаете, Господь, э, Он в Откровении 3 главе 20 стихе написано, говорит, все стою двери и стучу, и кто откроет, Он хочет все сердце, Ему недостаточно мало, Ему недостаточно даже половины сердца. Есть такая песня христианская очень хорошая, что э, Бог, Он не то половину нас спас, Он не наполовину за нас пострадал, он не наполовину нас искупил, он полностью нас искупил, он полностью себя нам отдал, он полностью э, нас оправдал, полностью, не наполовину, и потому ему не наполовину нужно наше сердце. Он ждет полного нашего сердца. Он ждет, чтобы мы ему отдали свое сердце. Открой Христу свое сердце. Открой Христу свое сердце. Пусти Христа. Вы знаете, Христос очищал храм в Израиле, когда была Его миссия на земле. Было очищение храма Израиля. И вот такой вам вопрос такой библейский. Сколько раз очищал Христос храм? Сколько раз он входил в храм и было очищение. Сплеть. Два раза. Я долгое время не знал. Оказывается, два раза Христос заходил и очищал храм. Мы можем проследить по Библии. Храмов Два раза. И в первый раз, когда в храм зашел, Христос, Он сказал, что вы превратили храм в, в Не в первый. первый раз, когда он зашел, он сказал, что вы превратили в храм... Э Сделали из него дом э, торговли, дом торговли. А второй раз, когда зашел, он сказал, вертел разбойника. И возможно, когда зайдет Христос в наше сердце, Он очистит наше сердце. Ему придется взять плеть, выгнать освал, рассыпать деньги, выгнать голубей, Иисус очистит сердце. И кто-то, возможно, он не хочет этого, но это благословение. Бог очистит сердце. Пусти полностью Христа в свое сердце и в свою жизнь. Удели ему все свое сердце. Открой для него все свое сердце. Поставь Христа на первое место, и он очистит сердце от депрессии. Он очистит сердце от плохих помыслов. Он очистит сердце от проблем. Он очистит сердце от тягчения. Он очистит от всего ненужного сердца. И ты будешь иметь благословение. Книга Иисуса Навина. Седьмая глава. В Израиле произошел такой вот случай. Израиль выходил из Египта. И Иисус Нави стал после Моисея вождем Израиля. И Бог был с Израилем. В определенное время Бог дал через Моисея заповедь, чтобы э, народ Израильский соблюдал. И тут э, и, и когда Бог составлял завет с Израилем, он обещал, что если будешь соблюдать заповеди, ты будешь иметь благословение. Но если не будешь соблюдать, вот что благословения не будет. Бог завет. Израиль заключил завет. И они и шли через города, и они побивали врагов. И вот они подходят к Иерихону, и разбивают этот страшный большой город с высокими мурами Иерихон, который просто был им не подвластен. Бог вступился, и он просто с сверхъестественной силой разрушил стены Иерихонские. Была большая победа, великое знамение. Бог показывал свою силу проходят земли, и они приходят вот в такое селение. Ай! Это было очень небольшое селение. Немного человек. И когда люди посмотрели на это селение и размер там, ну, сколько человек, они решили там даже всего войска не отправлять. Они э, определенное количество войска взяли и отправили туда. Они знали, что они все равно победят. Но потерпели сильнейшее-сильнейшее поражение. Они не смогли победить даже слабого врага. И тогда Иисус Навин он падает пред Господом, и вот я читаю 10 стих, Господь сказал Иисусу, встань, для чего ты пал на лицо твое? Израиль согрешил, и приступили они завету Господь говорит, есть конкретная причина, почему вы начали проигрывать. Почему так случилось? Почему вдруг слабый враг, он одолел тебя. Какая-то небольшая заноза в делах Израиля, этот это ай, небольшое село, оно привело в страх весь народ. Написано, и сердце людей стало как вода. Говорите, есть какая-то причина, вы приступили завет, был завет, и вы приступили его. и 19 стих. Тогда Иисус сказал Ахану. Иисус нами э, призывает народ, Господь открывает, что согрешил Ахан. Тогда Иисус сказал Ахану, сын мой, воздай славу Господу, Бога Израиля, и сделай перед ним исповедание. Сделай исповедание, объяви мне, что ты сделал мне, не скроет меня. В ответ Иисус, Иисусу Ахан сказал, точно я согрешил перед Господом, Богом, Израилем, и сделал то и то. Между добычей видел я одну прекрасную синаарскую одежду и 200 сиклей серебра, слитой золота, весом в 50 сиклей. Это мне полюбилось, и я взял это. И вот, спрятано в земле среди шатра моего и серебро под ним она говорит, я увидела это, глаза мы увидели это, и оно мне полюбилось. Оно мне полюбилось. То есть оно возымело место в его разуме. Он определил место в своем разуме для этой вещи. Оно полюбилось. Оно стало чего? Ценностью. О чем мы говорили? Ценность в разуме, в сердце завела место, ценность. Вот эта сиротская одежда, вот это золото. А Бог сказал, заклятого ничего не брать Израиля. Был конкретный уговор. Ничего заклятого не брать. И это полюбилось. Что Он сделал? Он спрятал. Он спрятал, чтобы никто не видел. Знаете, если мы делаем какие-то поступки, и мы не хотим, чтобы об этом кто-то знал вероятно, что э, мы на пороге греха. Если ты делаешь и тебе стыдно, ты не хочешь, чтобы кто-то видел. Ты боишься, чтобы кто-то об этом узнал. Это грех. Спрятал. И написано, закопал там в шатре. В месте, где вода. В шатре много не поместится о чем мы говорили, там немного места. И он взял самое дорогое для него. И он закопал там, где его семья, где его дети, где его родные, родственники. Он это спрятал там. В месте, где протекает его жизнь. В месте, где все его ценность. И что в результате погиб не только Он, погибла вся Его семья. Погибло все Его ценное. Это такой пример для нашей жизни, конкретный, библейский что мы должны хранить свое сердце. И если полюбилось, Иисус говорит, соверши исповедание. Вынеси это из шатра. Вынеси, открой это перед Богом. Да благословит нас Господь, чтобы наше сердце было чистое. Чистое сердце. Мы какие три пункта просмотрели. Первое, мы задаем себе вопрос, чем наполнено мое сердце? Что в моем сердце? Может, надо зайти в это сердце и навести там порядок. Посмотреть, что вынести оттуда. Второе. Открыть свое сердце для Иисуса Христа. Впустить его в свое сердце. Третье. Разрешить Христу очистить наше сердце. И такая пусть будет наша молитва сейчас. Чтобы Господь нам наполнил, напомнил, что в нашем сердце. Чтобы Он просветил наше сердце, показал наше сердце, чтобы мы пред Богом оказались с чистым сердцем. И в нашей жизни мы видели Господа. Приглашаю вас.